Попробуй поймать ветер. И зря он носит свое имя. Оствинд. Он непредсказуем, как буйный ветер. Лети в мечту. Зато теперь я знаю, чего хочу. Чего? Скакать верхом. Премьера на телеканале Санкт-Петербург. Мика чувствует, как лошадь. Немногим дана эта способность. Семейный приключенческий фильм «Восточный ветер» Оствинд. Моя надежда. и «Восточный ветер 2». Хотим зарегистрироваться на турнир. Сегодня на телеканале Санкт-Петербург.